Итак, всем привет, это у нас демочка с билчером в пати. Итак. Сейчас я уже тут все удобно было. Все. Всем привет, приятного просмотра. Как дела? Let's go. Это демка с оригинальным билчером. Сейчас покажу его профиль. Вот он. Вот. Я в его клане. Вот такая вот история. Итак. Давайте сейчас будем выигрывать эту катку. Один отходит вроде. Вот здесь. Найс. По звукам прочитан. Все, имба. Да? Давайте. Ай! Почему в ногу, а не в тело или не в голову? А? Ой, дурак. Ну, ё-моё. Эх. Да ну как это? Я в голову дал. Регает в тело. Ай, давай, родной, давай. Найс. Кстати, на него YouTube канал я оставлю ссылочку в комментариях. Если можете, поддержите молодого паренька. Будем благодарны вам. Let's go. Туц. Поехали. Но я не могу. Я, чтобы вы понимали, сегодня вообще не играл. Я один командный бой сыграл. Одну каточку в союзники. И вот, и следующую уже записываю. То есть я без разминки особо. Еще и билчер, блядь, слепит меня. Боже. И зачем смог? А! Меня-то видно. Зачем перезаряжаться? Найс. Лучший. Что, давайте КР-12 возьмем, да флешку, наверное.
Еще минус то, что... У меня пинг. Кое-как его убил. Ну ладно. Ой, один раунд. Ой, половина выиграна. Что там пишут? Сука, донатеры ебаные. Бывает. Смешно. Подайте, суки. Он внизу там. Он соло затащил. Да. Давайте. Да, хз, давайте с эской. Тема овощной, сука. Чисто в крысу. Ладно, ничего страшного. Давайте вот так напишем. В Ютубе. Это школьник, сука. Ай. Сосать. Спасибо за лайки, если поставили, за подписку. И всем пока.